Главные новости сегодняшнего дня. Сегодня утром в тяжелом состоянии в ожоговый центр города Москвы был госпитализирован известный телеведущий программы «Поле чудес» Леонид Якубович. Несчастье произошло в минувшие выходные. Леонид Аркадьевич делал ремонт на своей загородной подмосковной даче. В частности, устранял проблемы с электрической проводкой. Печальное событие произошло в результате неосторожного обращения с электричеством. Накануне вечером известный российский актер, главный герой фильма «Таежный роман» Марат Башаров был арестован в московском ресторане под названием «Прага» за нарушение правил поведения в общественных местах. Марат Алимжанович неуважительно общался с обслуживающим персоналом, отказался оплачивать свой заказ, после чего уехал из ресторана, однако был арестован спустя несколько часов. Антикоррупционный комитет во главе с Никитой Михалковым продолжает вводить меры финансовой поддержки разных социальных слоев российского населения. В частности, сотрудница организации, известная российская и советская актриса Наталья Варлей, сообщает еще об одном добром и благородном деле. В этом месяце Организация по борьбе с преступностью и коррупцией оказала дополнительную материальную помощь представителям двух очень важных профессий – дворники общественных мест и воспитатели общеобразовательных учреждений. Представители данных профессий получили дополнительные финансовые средства в размере 30 тысяч рублей на человека. Отметим, что несколькими неделями ранее команда Никиты Михалкова также финансово поддержала учителей, преподавателей и медработников. Известный российский певец Ярослав Дронов, больше известный под именем Шаман, несмотря на критику со стороны недоброжелателей, продолжает делать добрые дела. Известный певец в минувшую пятницу перечислил более 30 миллионов рублей всем пострадавшим при чрезвычайной ситуации в Курской области. Отметим, что в последнее время певец Шаман переживает очень непростые времена. Недоброжелатели и завистники артиста пытаются отменить его музыкальные концерты по всей стране и сорвать его гастрольный тур. Пресс-служба антикоррупционного комитета сообщает о чрезвычайном событии в мире российского шоу-бизнеса. Несколько часов назад был взят под стражу известный российский танцор, муж певицы Натальи Королевой Сергей Глушко по прозвищу Тарзан. Чрезвычайное событие произошло еще накануне и было связано с личной жизнью артиста. Совсем недавно певица Наталья Королева пожаловала своему супругу, что ей оказывает знаки внимания и не дает проходу известный российский чиновник Николай Морозов. По словам Натальи Владимировны Королевой, российский чиновник всячески препятствовал развитию ее коммерческого бизнеса и предлагал ей помощь только в ответ на то, что они вступят в романтические отношения. В какой-то момент ухаживания российского чиновника стали очень напрягать Наталью Королеву, и она обратилась за помощью к своему супругу. Стало известно, что в данной ситуации Сергей Глушко Тарзан повел себя достойно по-мужски и встал на сторону своей супруги, защитил ее. Накануне он приехал в офис к российскому чиновнику и устроил там потасовку, в результате которой нанес телесные повреждения чиновнику Николаю Морозову. Однако в связи с тем, что Николай Морозов по роду своей профессиональной деятельности имел неприкосновенность, Сергей Глушко был арестован и доставлен в камеру временного задержания до полного выяснения обстоятельств дел. К слову сказать, что на данный момент практически вся семья певицы Натальи Королевой замешана в криминальных скандалах.
Это и сама певица, ее мать Людмила Порывай, Архип Глушко, и в очередной криминальный скандал попал и супруг певицы Натальи Королевой Сергей Глушко-Тарзан. В очень непростую ситуацию прямо во время прямого эфира попала диктор центрального телевидения Екатерина Андреева. По роду своей профессиональной деятельности в своей работе ведущие дикторы новостей сталкиваются с различными неприятностями. Екатерина Андреева не стала исключением, но с блеском вышла из казусного положения. Прямо во время прямого эфира под телеведущей развалился стул, но диктор центрального телевидения не подала виду и продолжила читать текст, как ни в чем не бывало. В Москве завершается международный фестиваль архивных фильмов. Уникальная коллекция, связь эпох, исторических событий, источник вдохновения для мастеров нынешнего времени. В крупный общественный скандал попал известный российский певец Прохор Шаляпин, который хорошо известен своими романтическими отношениями с женщинами гораздо старше его. Совсем недавно Прохор Шаляпин стал оказывать знаки внимания легендарному советскому и российскому композитору 94-летней Александре Пахмутовой, которая совсем недавно потеряла своего любимого супруга, поэта-песенника Николая Добронравова. Прохор Шаляпин стал часто посещать Александру Николаевну дома и даже несколько раз приглашал ее на ужин в ресторан. Сначала Александра Николаевна приняла поведение Прохора Шаляпина за чистую монету, однако позже, заподозрив неладное, Александра Пахмутова предложила молодому российскому певцу направить все свои усилия в сторону более молодых женщин. Пресс-служба антикоррупционного комитета сообщает о большой трагедии в мире российского шоу-бизнеса. В минувшую пятницу трагически погиб молодой российский певец в стиле шансон и патриотическая песня, родной сын известного эстрадного исполнителя Алексея Глызина Евгений Глызин. 33-летний Евгений Глызин, который совсем недавно вернулся со спецоперации, где отдавал долг родине, трагически погиб во время музыкального концерта в городе Новороссийске. Трагичность ситуации усугубляется тем фактом, что печальное событие произошло прямо на глазах его отца, члена комитета эстрадного исполнителя Алексея Глызина. Ведь Алексей Глызин вместе со своим отцом вместе выступали на музыкальной сцене. По данным прессы, трагедия произошла в результате неожиданного обрушения музыкальной сцены. Российский молодой певец оказался под завалом и погиб. Алексей Глызин в момент трагедии только поднимался на музыкальную сцену, поэтому остался жив. Следственный комитет Российской Федерации начал собственное расследование печального события. Ведется оперативная работа. По-прежнему в тяжелом состоянии находится член комитета, народный артист Российской Федерации Михаил Боярский, который совсем недавно серьезно пострадал в результате конфликта со своей дочерью Елизаветой Боярской. Михаил Сергеевич на данный момент находится в реанимации. Уважаемые зрители, если вы желаете выздоровления членам комитета и поддерживаете их деятельность, то можете поставить лайк под видео и написать поддерживающий комментарий.